расшифровывается как ракетный двигатель специальный. По своей боевой мощности она немногим больше той, которая была сброшена на город Нагасаки в 40 Вес такой бомбы 4,5 тонны и доставлялась на бомбардировщике, что висит у нас на голове. Это первый советский стратегический бомбардировщик Ту-4, уменьшенный тут в 15 раз. Однако, такое средство доставки бомбы имело чего бы не недостаток. Время полета до цели. Оно занимало 12 часов до Америки в одну сторону. За это время самолет можно засечь и, соответственно, сбить. А каждый пилот понимал, что если ему придется сесть кабину Т-4 и сделать вылет по прямому назначению, это будет билет в один конец, поскольку топлива на дорогу обратно уже не хватало. Однако наши наших правых были если будут люди, Готовые взяться за самые сложные и вместе с этим самые опасные задачи. Но если мы с вами взглянем на эту карту, в этой точке заметим расположение баз на, на которых находятся стратегические бомбардировщики с ядерным зарядом на борту. С ближайших позиций до границ Советского Союза надо лететь три часа, сбросить бомбы на Москву за четыре. Требуется новое средство доставки, максимально быстрое и без экипажа. Таковым разумеется становится ракета. Было несколько очень хороших моделей R-1, R-5, но именно старт ракетостроения дает модель R-7 или так называемая Земля. Нам она больше известна как транспорт для космических программ, таких как спутник Восток-Союз. Именно эта ракета и вывела первый искусственный спутник Земли на околоземную орбиту в 1957 году. Именно благодаря модификации такой ракеты Юрий Алексеевич Гагарин покорил космос в 1961 году. А место, где должен был располагаться ядерный заряд, переоборудовали под кабину пилота. В военной сфере развития своего она не получила, поскольку у нее был ряд своих собственных недостатков. Например, время подготовки двигателей к запуску. Оно занимало 24 часа. Такая трата времени непростительная госпожа. Поэтому на вооружение становится ракета F-16. Вторая ее модификация свободно может базироваться как на стартовых площадках, так и в подземных шахтах, которые обеспечивали защиту корпуса всей ракеты. За счет изменения структуры двигателя, самого топлива и способа пуска ракеты из время подготовки сократилось в интервал от 4 часов до 40 минут. Такая ракета плюс ракеты средней дальности Р-12, Р-14 помогли сформировать новый род войск, ракетные войска стратегического назначения. И вот с этого момента роль авиации отходит на второй план, а стратегическая значимость данного объекта начинает угасать. По мере развития и совершенствования ядерного оружия. Но вот венцом творения и всей инженерно-конструкторской мысли стала ракета р 36 М-2 воевой. Страны НАТО любезно прозвали эту ракету СС-18 САТАНА. Прозвали ее так да, не случайно. Боевой заряд одной такой ракеты по своей мощности равен 350 таким же бомбам. Время подготовки к посту такой ракеты сократилось с интервала 40 минут в интервал 3 минут. Боевая часть ракеты стала разделивая. Иными словами, внутри головы находится 10 боевых модулей, каждый из которых несет в себе заряд мощностью 750 килограмм. Товарищи, небольшая информация для сравнения. Заряд, которым Соединенные Штаты уничтожили город Нагасаки в 1945 году. Заряд, который забрал 42 тысячи мирного населения и оставил 40 тысяч раненых, был мощностью 18 килограмм. Здесь один модуль из 10 750. Дальнейшие модификации такой ракеты начали означать еще ложными модулями для отвлечения систем противоракетной обороны. Иными словами, такая ракета гарантированно поражает цель. Именно поэтому их вынесли в отдельную категорию, которую только назвали аналогов нет. Что касается разрушительной способности, о ней можно рассказывать бесконечно долго и зачастую рассказы это не всегда приятно. Весь алгоритм запуска можно свести к трем основополагающим действиям. Это если максимально простом формате. Действие первое. Получение приказа следовать по плану ФГД-135. Данный план означает, что на наше государство напали без объявления войны с применением оружия массового поражения. То есть ведется подготовка пусковых установок. Как только пусковые установки получают повышенную готовность, поступает приказ шифр. Шифр – это по своей сути закодированные координаты цели. Конкретного шифра для пуска не знал ни один из офицеров. Это было сделано с целью исключить человеческий фактор. Сам приказ генерируется из ядерного чемодана Верховного Главнокомандующего и поступает по телефону, на который отвечал только командир дежурной После получения приказа командир открывал сейф, в котором находится конверт с заключительной частью шифра. Первая часть сообщалась по телефону. После ввода шифра получается полная готовность. После ее подтверждения следующий шаг – пуск самих ракет. После которого 28 минут 12 секунд. И неприятие как так не бывает. Ну а сейчас мы с вами зайдем в наш главный доставочный зал. В этом зале у вас будет свободное время, чтобы вы успели познакомиться со всеми экспонатами и позадавать неинтересующие у вас вопросы. Кто готов? Пройдемте. Товарищи, вот этот вот загадочный туннель по прямой, это туннель, который использовали для внутренних коммуникаций. Сюда мы поставили экспозицию так называемый грузовой ходок. Так он в действительности выглядит. Однако наш реальный грузовой ходок в три раза побольше находится в другой части объекта. Что касается данного туннеля, то по нему тянули огромное количество кабелей связи, которые выделили в каждое помещение на этом объекте. Так держали внутреннюю связь. Сейчас мы с вами отправимся в такой же туннель, но уже целиком сделанный для людей. Пройдемте, пожалуйста. Как я уже упомянул, в конце вот этого туннеля не находится выход на станцию метро Таганская-Кольцевая. Именно данным туннелем и пользовался офицерский и высший офицерский состав. Однако, у нас с метрополитеном заключен пакт о ненападении. Поэтому проход закрыт с двух сторон. Со стороны музея и метро. Сам по себе проход функциональный, но открывается только по приказу определенного рода служб. Например, МЧС, либо метрополитена в частности. Поэтому в данном туннеле вас будет ожидаться абсолютно другая экспозиция. Имитация ядерного удара. Кто неуверенно себя чувствует в темных запертых помещениях, имеет проблемы с сердцем, эпилепсией и тому подобное, попрошу остаться тут. У кого такого нет, вперед! Here will be Thank you. кому интересно, ресторан у нас будет открываться только с 13.00. Туда не надо никаких билетов, ничего. Так же, как и музей. Подойдете к домофончику, скажете, что в ресторан вас сразу встретит и сразу в ресторан направят. Не нужно никаких билетов и тому подобное. Ну, а что ж, я вижу, меньше вас не стало, уже хорошо. Дальше у вас на пути будут четыре небольшие экспозиции. Первая экспозиция посвящена великому диктору Советского Союза Юрию Борисовичу Левитану. У нас на объекте была студия звукозаписи, которая предназначалась для него. На случай необходимости обращения к народу при угрозе Советскому Союзу. Такая необходимость единожды уже была. Случилась она как раз во время Карибского кризиса. В самый его пик. С 17 по 27 октября 1962 года. В эти 10 дней мир стоял у порога Третьей мировой войны. А этот объект был переведен в режим автономного ведения боевого дежурства. И был изолирован от внешнего мира. Персонал, который зашел сюда на дежурство на 17 октября 1962 года. Они были здесь заперты на 10 суток, поскольку готовились начинать военные действия. Среди них был Юрий Борисович, который все 10 дней был готов обратиться к народу при начале военных действий. Но, к счастью, этого не потребовалось. Вторая экспозиция, что быть на вашем пути, это максимально уменьшенный образец информационно-разведывательного центра. В таких местах курировали и контролировали все воздушное пространство. Считали метеоусловия, степень дальность полета ракеты, бомбардировщики, истребители, ракетоносцы. Считали дальность поражения ядерных факторов, количество баз, единиц техники и тому подобное. Также в обязательном по порядке прокладывали летные маршруты. Третья экспозиция на вашем пути будет самая простая. Это комната отдыха высшего офицерского состава. И четвертая экспозиция приемная для офицеров. Реджик. i m'he to... Сюда, нет, в Я сяду меня Я пожалуйста, Ну mm -hmm. а что ж, товарищи? Наше с путешествие начинает близиться к концу. У вас остались для меня вопросы? Не могу так поговорить. Тогда давайте мы подойдем небольшой итог. Пока в мире будет существовать и развиваться оружие массового поражения, будут существовать и развиваться такие же вот объекты. Мы же здесь, в свою очередь, свято верим, чтобы ни того, ни другого по своему прямому назначению никогда не потребовалось. Ну что ж, давайте возвращаться с вами обратно к мирному небу над Москвой. Проверимся. Товарищи, как я упомянул, путешествие наше близится к концу, и здесь оно не заканчивается. Заканчивается оно только там, наверху. Поэтому впереди осталась самая незабываемая часть экскурсии. Восхождение к поверхности. Товарищи, у кого имеется противопоказание, а также по состоянию здоровья чувствуем, что подъем наверх будет категорически сложен, я попрошу задержаться здесь сейчас со мной.